В Норвегии живет семья, к которой каждое утро приходит необычный гость. Красавец, олень подходит к окну дома и терпеливо дожидается, пока люди проснутся. Такая привязанность дикого животного возникла неспроста. Однажды семья спасла ему жизнь. Оленье мясо– деликатес, и из него получаются вкусные блюда. Именно поэтому олени пользуются особым спросом у охотников. Когда оленя подстрелили охотники, добрые люди просто не позволили им убить зверя. Оленя забрали в теплый дом и ухаживали за ним до тех пор, пока он полностью не выздоровел. Красавца назвали Флиппин, что в переводе на русский означает «плакса». Такую кличку ему дали из-за того, что в глазах животного все время стояли слезы. Когда Флиппин выздоровел, его выпустили на волю. Но олень не забыл своих спасителей и с тех самых пор постоянно их навещает. Целых 3 года животное приходит к окнам и ждет угощения. Метти Квам, спасший оленя от охотников, рассказывает, когда он подходит к окну, он стоит и ждет меня. Он всегда ждет, когда мы проснемся, чтобы ему дали хлеб. Он очень красивый олень, у него большие рога, мечта любого охотника. Сейчас из охотников никто не пытается его убить, потому что он наш друг. Зимой он приходит к нам чаще. Летом и весной бывает не всегда, он уходит далеко в горы. Но мы всегда рады его видеть. Он ведет себя очень скромно и других людей боится. Как отмечает Метти, любимое лакомство животного– это хлеб. В местном магазине продавцы даже бесплатно выделяют по несколько буханок специально для этого оленя. Флиппин уже успел стать местной знаменитостью, но к чужим людям старается близко не подходить. Он ведет себя очень скромно и других людей боится, сказала Квам.